Мы в Нашу Наши встречи по первому. И снова корот заводи. И снова мы пьяные. Digital video album. Number three. Так, вот Ну что у меня там фазитки взрываются? Да, это не просто там это развлекаются. А, это у них картон, типа, да? морда потом обливается, ну не так привлек меня, когда у меня улыбается. А, ну, вы все еще кипятите, воду детали для заварки чая. Вы с ума сошли? А? Вы все еще кипятите воду для заварки чая. Вы с ума сошли. Подпись повара в воинской части 37828. Развитие событий, детали недели. Противостояние у органов власти приняло весьма тяжелые формы. Кроме публичных оскорблений вождей в адрес друг друга в Москве произошли стычки. Сосредоточилось примерно около 12 тысяч представителей конфликтующих сторон, прибывших в том числе из провинции. Население, как и в прошлом году в Москве, так и сегодня, в основном сидит дома у телевизора в ожидании, чем завершится а, прожектор с Да, и снова а, юмор. <космотворительные> Труба зовет. <космотворительные> Ту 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 Начался весенний-летний призыв. Да, в армии. А, в этом... а одновременно с этим началось э, весеннее-осеннее обострение буйной шизофрении во всех военкоматах. Вследствие этого статистика Минздрава пополнена с очередными печальными статистическими данными, <клышко> которые были переданы в ЕРО Госкомстат Республики Адыгея, а также его филиале Центральной Руси. Да, вот начался летний э, призыв в армию призывники уже которые вот были в части у вас есть вопросы задавайте их э, до 13 апреля по телефону 22255 4071 13.00 до 14.00 Начальника. По путам ну... призывом началось, начался призыв начальника э, этих э, начальников военкомата домой по месту жительства. Значит, как показала практика, 80% попытались уклониться от призыва домой исполнение исполнения супружеского долга перед Родиной. Начали пытаться откупаться перед солдатами, предлагали взятки, там придумали себе несуществующие болезни, которые дают им освобождение от физкультуры и мытья посуды и ежедневно вместе с Давай. Открывается ресторан у бобра а как так получилось что из вот таких длинных сосисок получились вот такие вот они ну, а длинные бы. А? да в а то есть вот эти длинные вот это четыре обычные, да <пух> <пух> не конечно все прикольно но сладкие сухарики это что точнее <пух> Со вкусом сученого молока вместо сыра, это конечно да, это айс полный. Ай, ну, да, это, это что сказал Кай, проведя первую ночь со снежной королевой? Нет, не айс. Мы конечно, знали, что она не айс, не до такой же степени она не айс. Так вот, господа, хорошие. Ну, мы продолжим. На а, Да. <с <с продолжим <с наш кефир. Ночное прочищение кишечника, не хирургическим путем. Мы через мозги. Как говорили великие русские космонавты со спейсом по жизни. Жух. Угу сын Джгут, дар Дрин дын дар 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 дын дын дынем гурагча так дын тык кроме них в составе экипажа вошел и вьетнамский космонавт сыр ем сам задание у космонавта было очень сложно провести вместе с ним на орбите 10 тысяч долларов через полкомат терминала в Киеве. Самая, а самая сложная задача была у вторых членов экипажа вытерпеть всего лишь это 12-часовой полет с дым дымом <су> или с дыргергеном. <су> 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 когда дым. Когда они с ним разували свои суперкосмические ботинки и открывали на всеобщее обозрение свои эти

Правда, во время приземления он его забыл, так, впрочем, и многое другое. Он героически его выучил для того, чтобы ну дым-дыма на всех языках, и диалектах, известных вообще нашему лингокомпьютеру, чтобы выразить свой признательность за ношение таких удобных, облегающих и термоэкономичных энергосберегающих носков. На случай встречи с инопланетной цивилизацией, всем космонавтам раздали мегафоны. мегафоны. Да, а также презервативы, фирменные, с логотипом мегафон. Да, и, это сочи контакт, а и в это в случае неплановых контактов с инопланетянами ночными. ночное время. карточки, мегафон, 20 везде. Mm. А, да. а также сувениры для инопланетян, мегафон везде чтобы они в роуминг могли делать в любом месте своего марсианского кратера. В конце полета. Это, в конце полета была запланирована стыковка с маленькой да. э, грудкой Ой, да. э, маленькой девочки на планете Земля. О. После трех месяцев я а, после 9 я месяцев быть, пребывания да. на ее груди да. э, э, Гармошев приступил к экспериментальным исследованиям оказалось, что она беременна, беременная, пришельцем. А я, а, да. Также на УЗИ показалось, что у нее а, в утробе чертики и зеленые маленькие человечки. Они да. воздействовали на них биополем, жестким матом, тряпкой, словом Провел комплексное исследование, а шлем а, на все, на все 100%. А розовый слон это был кейс Гармашева?

ну, никому из этих космонавтов не позволялось носить носки с пузырьками на коленях. Только выглаженные носки, подсиленные да, и, ну, и, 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 и подшитые на воротнике. Кроме того, ну, кроме того брюки зашивались по самой это, переносицу, Зачем космонавты не могли сходить в туалет в течение всего полета. Сотопьянов надоел э, ему надоело спать э, э, с вонью э, на орбитальной станции, и он тоже, выли... он, он, в режиме этого не развелся потому что спать с него уже не мог. Нет, нет. Он не сто лет из орбитальной космической станции в открытый космос. Я стал тупо ставить в форточку. Как известно, не один... Орбитальный а, э, а сразу... печку, на которой они готовили еду. <свят> Космическая буржуйка. <свят> Ни один полет на орбитальную станцию. Не не покая обходился без <свят> приключений. И без аварий, а, поломок и других нештатных ситуаций. Забивание космической буржуйки говном <свят> под самый выхлоп. <свят> Отдавцы, когда отка... отказался <свят> бортовой... К... Отка... От... Откачивание говном <свят> в <путь. свят> отказался говно откачивать форточку. Компьютер мог только Маклёв, файлы качать, Маклёв, это говно был Аполлонович, не. недолго думая, Я в Губаслёв взял его функции на себя, <связь> да, Я и спер... <связь> отсосал всё говно, <связь> <И> туалета без порты, <связь> и он стал разноцветным. <связь> От всего говна, что накопилось на орбитальной станции, он стал, он стал переливаться с велосипедами разу и светиться ночью. Да, до конца полета он был... Э, он качал, не приходя в сознание. Не неземного вкуса. В другой раз, в результате разгерметизации... Сортира нет, возьми бутылок водки на корабли. А где а герметизировали банную кабинку, где а, купало всех это? Нет, смешно. нет, не угадал. Отказали сразу э, а, борт-тренажер и борт-пассажир. А. Да, и туалет тоже сразу стал а, отказывать всем. В результате после насилия 30 тормозов ключом борт-тренажер сдался и расслабился. Если бы не решительные действия сыта пьяного, а секса бы вообще не получилось. Отобравших у своих мобильные телефоны оставшиеся 12 бутылок водки, вылившись, вылившись в открытый рот свой, 12 бутылок пива Балтии и Тройки, экипаж бы еще как бы минимум трое суток не вышел бы на связь с землей. Кстати, бутылки показались показали Цветопьянову маленькими и хрупкими. И он их сломал таким образом космонавтом. Он их открывал мобильниками своих товарищей. Мобильник, а, -то... короче, не пришло. Нет, ну что пора мне дали? Не пришлось скучать никому, однако у них оставалось да. время для просмотра порнофильмов. Ну только, ну, только единственное, качать пришлось одному, и не то да. не порнофильмы. Ну да. единственное, да. что, что, -то что, -то что -то на орбитальной станции Wi-Fi и 3G не работало, пришлось EG качать. Ну, Откуда да, он на льбе Wi-Fi и 3G? Конечно, он не работал это. Время. Свою любимую порнокартину Белое солнце в пустыне, это а а смотрел нет. на орбите 350 раз. Причем закапывать по самому углу песок, чтобы не видно было простых движений. Поэтому э, при нем название этой замечательной картины лучше не упоминать. Да. А, что, а название за... этой картины э, в варианте звучало как белый дим, черная муха. интересует. А, а что касается спорта, Светопьянов на орбите драчил 380 раз. Да. Тем самым он что это, вступил в лыжники за активное участие а в лыжных спорте. А, вступил в теннисисты и выиграл что там? Ничего, хорошо выиграл. А, он выиграл. А, тем, же, а, а, его приняли добровольно. Постоянную прописку на Марсе. Да. И он, это, его приняли в армию Допотов. Как мы дрочили Допотов, Допота и используя режим полпота. Ну, это мягкомасутра. Там была, в того чего. Ну, да. Закрываем. Ну, продолжаем. Напека Бархер. А, и Аполлонович а любил розыгрыши, постоянно прятал от других косточки да. под подушку. И туалетную бумагу использовал. Да. За, под подушки. минуту досуга, всегда подпустил на накладную на 20 коробок э, печенья манулого положил на полочку откладные усы но во время приземления они сгорели в плотных слоях атмосферы угу. меньше надо было сказать на орбите. за делами и заботами 10 тысяч дней пролетели незаметно пришла пора возвращаться на землю спускаемый, спускаемая вода в унитаз. Плавно. Кстати, затекала, и 66 приземлился очень удачно. Спускаемая вода из унитаза плавно затекала спускаем на аппарат, из-за чего он приземлялся крайне удачно. Возле родной земли, земли. это. Плохо там разбой из наполнителя возле родной деревни радуя всех окрестных жителей тем, что подарилось бесплатно удобрение на весь следующий пассивный сезон. После приземления унитаза в деревне Светопьяного э, группа спасателей успела э, за 10 минут скопать огород. И закопаться самим, чтобы не слышать это невообразимое воду. Ну, к тому же за это время они успели наколоть дров, натаскать воды на Да, они успели наколоть всех соседей по части халявного топлива и отымить соседов. Хотя месяц после возвращения Садопиана получил Саму свою первую правительственную награду. Поздравляю, вы стали отцом, но он заплакал, он был на орбите 20 лет подряд. <coughs> Того самого первого маленького ребенка. Того гор... самого пидора, который ему подарил первого маленького ребенка. Гармошлюп напол... запомнил на всю жизнь. Он был зеленого цвета и волосатый. Да. И общался Морлянка через гудок. Вы слушали передачу «Комната смеха» в гостях по Грозногории. Комната Руководители полета Рамазан Безбазарович и Диджей З. Грубо обругал Светопьянова и при этом великий русский народ все-таки постоянно Постоянно Светопьяна.